Всем привет! Сегодня мы будем делать обзор сюрпризов от Заини по диснеевскому мультику «Город героев». Я открою 12 сюрпризов из этой замечательной серии. И какие герои нам попадутся, мы вскоре узнаем. На главной картинке нарисован мальчик Хиро и его боевой робот Бэймакс. Также изображены и другие игрушечки. Эти сюрпризы сделаны в Италии. Открываем. И вот такие сюрпризы. Нарисован Бэймакс и Хиро.